день, дорогие друзья! У меня к вам очень хорошая новость. Хочу рассказать о своем домашнем любимом докторе, который мне очень-очень помог. Вы представляете, я целый год, у меня был хронический кашель, который я устранила за 2 дня, используя этот чудо-прибор. И у меня еще болела поясница целый день, и я его использовала вечером, проработала себе поясницу, и на следующий день у меня не было никаких болей, представляете? Это активатор клеток, чудо-прибор, который должен быть в каждом доме. Он устраняет все боли в организме, все болевые точки, устраняет холод из организма, выводит, у кого ревматизм, у кого суставы болят. Еще придает косметический эффект, устраняет все бородавки, папилломы, устраняет морщины мелкие. Поэтому всем рекомендую этот чудо-прибор.